Привет, дорогие друзья, с вами я, Дерево, на канале Слабина. Я сегодня буду показать свою котенку. Вот он сидит. На канале YouTube. Давай, Давай. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайк. И жмите на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые ролики. И с вами был меня зовут Сабзюр, и всем пока-пока-пока.